Я из Промайской Луганской области. Это город находится прямо возле фронта, прямо возле линии распределения на оккупированной территории. Я видел разрушенные дома, людей очень мало было. В городе осталось меньше 10 тысяч человек, раньше жило около 50. Я много раз видел войну в кино, и по визуальным ощущениям это похоже, но по эмоциональным совсем другое. Намного страшнее. Мы собирались уезжать, потому что начались какие-то звуки, выстрелов. И было, начиналось, становилось страшно, потому что были звуки, когда трусили стекла, были выстрелы, было видно, как убивают людей, было много разрушенных город, ну, мест, каких-то магазинов. Было, попустошало очень сильно город, и было очень непривычно это все смотреть. Я из Донецка, потом там тетя осталась, и, наверное, брат. Брат попал осколок в шею. А вообще, я слышал, что он просто гулял с друзьями и нечаянно попал в школу. Я с города Горовка, меня зовут Бахурцов Гавриил. Там сейчас проходит война. Это когда умирают очень много людей. Дома разрушаются. Там большая война. Танки ездят, военные везде. Много всех поезжало из Донецка. Меня зовут Вика, я приехала из Крыма. Сначала моя мама с бабушкой проголосовали за Украину, но потом у бабушки какие-то появились мысли про Россию, и она стала говорить, то, что Украина врет и неправду все делает. И бабушка просто взяла, закрыла дверь и не пускала нас в дом. Мама сначала взяла пилу, разбила окно. Мне было очень страшно. Мама залезла туда, открыла замок и стала выносить наши вещи. Я не смотрю новости. Не хочу более быть более усухой положение. Да, когда мой друг уехал из Горловки, через три дня ему позвонила его бабушка и сказала, что дом, где он жил, разрушен. Я жила в Крыму, вот, и потом произошла эта ситуация в стране. Мой папа был изначально за Украину, вот, и он был военным. То есть он был против России во всех вообще действиях, и поэтому мы приехали в Киев. Меня зовут Ксюша Папельбу, я из города Севастополь. Мы уехали из той страны, потому что мы не хотим там жить. Там теперь другая страна. Мы хотим жить в Украине. Там остались мои друзья, родственники. Я очень сильно скучаю. Меня зовут Данил Речка, я из города Донецк. Ну, в Донецке началась война. Я сейчас в последнее время иногда стреляю, только вечером. Ну, по городу уже ходили там, ну, люди в форме и с автоматами. Там война. Война — это стреляют там танки и что-то. Я не знаю, что там с моим домом. Там осталась моя бабушка, дедушка, двоюродная сестра. Я не знаю, что с моей бабушкой дедушкой. Мне очень страшно. Мои друзья, они были ну, за Россию, то есть они сначала на меня гнали, вот, и из-за этого я перестала с ними общаться. Было больно смотреть на то, как э, погибали люди как рушились города. Ну, как бы много всего видел, и через дорогу от нашего дома снарядок падал. Вокруг дома видели взрывы, яркие вспышки очень. Мой папа иногда уезжает в командировки туда. Он разведчик. Он старается ничего плохого не говорить, что мама не нервничала. Магазин почти не работает все. Там война, потому что стреляют и воюют. Только ну если бы, если бы все нормально было в стране, ну как раньше, я бы, конечно, вернулась, туда жила бы там. У меня там друзья, вот, и очень люблю Севастополь. Я бы вернулась туда, если бы там все было мирно и спокойно. Я хочу вернуться да. Но если закончится война, и там будет Украина.